Наши старальники он Мы вот так хватаем Что сюда О, едем вопросе позже двое охуенно ребята работает отрезал и полкля и больше не стучит А кто-то уже сто процентов много белый Две, аж на душі легше, блядь, коли не тарабанить. Не, вроде смело.

Пацаны, я пол мотоцикла разобрал для того, чтобы узнать, что это такое было, блядь. Это просто болт Ну, это, походу, так и в ну, и место что оно так и будет, что кто будет как сегодня, блядь. Все, я завтра разбираю, снимаю такие ушах шлифую, ты пиздец, дом. Ну. Давай, заводь, газуй. Все, подяку, давай. <реш> <реш> Наверное, камень застрял. Да. Вот такие-то пироги. Здесь кварка, Тобто ми відрізали ось таких два шматочки. Ну, ось таких от два шматочки від болта, <кій> було закріплено все гайкою. Коротше, ось цей болтик. Він був з того боку закріплений гайкою. І коли типу, сідав пасажир, амортизатор повністю був послаблений на м'якість, а мотоцикл сідав. автоматично уже ланцух поднимался и, и, и при каких-то вибрационных нагрузках на Ямахе и тому подобное он ударял в тот болт, блять, и был такой скрет, что отдавала по парами, блять, и в маятник, и всюду, блядь. И хрен, что можно было подумать. Я уже траверсу э, разобрал, почистил, короче, там, э, все и тому подобное, блин. Ну, все равно надо было, начать почистить, потому что там много камней и песка было. Вот такая фигня. Так что вот такой-то опыт у нас. Пока. А, еще плюс того, что я разобрал мод, что я увидел, что у меня ухо оторвано и нет укрепления. Так что это тоже. Ну, будем, будем считать, что я не до конца лоханулся с этим болтом. Все, пока.